Сейчас я кратенько покажу, как это устроено внутри. Два светильника, очень красивая такая футировочка. Зуб, видите, сделан из доборных пластин таких. Довольно мощный металл. Механизм открывания и закрывания шибера. Сейчас я вам продемонстрирую, как он работает. Так. И еще одну вещь вам покажу. Вот видите, вот эти вот отверстия, это с переднего края, это вот отверстия для подачи воздуха. То есть дымовые газы очень часто заворачивают сюда и выходят наружу. А вот эти вот отверстия сделаны таким образом, что через них подается воздух с улицы, и он отсекает выходящий дым из барбекю и закидывает назад в топку.